Северные мухи привередливые. Северные мухи привередливые прячутся от солнца в прохладе комнат по углам. Под солнцем люди ходят медленно, медленно. Заходят в дом и на диван немедленно. А мухи их опередили. Жужжат тихонько где-то там. Сухие головы колосья навстречу медленно плывут. Иду над ними я без спроса, как ветер оказался тут. Свернул лишь погулять по травам, как будто бы воды попить. Качели слева, лавка справа. И я присел, чтобы словами отметить над травою путь. Дома в жаре, застыв, молчали, хоть вечер уж давным-давно, но за день очень уж устали. Ха-ха, про солнце все смотрит кино. О, кто-то протоптал тропинку. Какое счастье среди трав! Тут ходит кто-то мне невидимый, ногами песенку создав. Он ходит здесь принципиально, по зову сердца своего, хотя асфальт зовет отчаянно, но травы манят лишь его. И встретился еще мне спутник, окончивший свои пути, клубочком голубь, уши засохший, закончил ночи здесь и дни. К тропе припал, как сновиденье, печаль предав стихотворению. Я видел странность у природы, рассыпав желтые цветы, как звездочки на небосводе. Вдруг белые тут замечаешь ты, они венчают на вершине весь мелкий желтый хоровод, и царствует он там отныне, возглавив желтенький народ. Мне не мешала моя слава, которая сам себе болтлива, которую я сам болтливо о себе распространял. Раз перед зеркалом флаконы расставлял, когда велела мама, большие по краям или малые, все нет, а как тогда, не знал. Как ты решишь, она сказала, и я, подумав, расставлял. Всю ночь мы правили твои ошибки, Наташа Дрозд мне позвонив сказала, по указанию самого завкафедры приемной комиссии ошибки проверяла, и с той поры я делал, что хотел, и как попало. Но некоторые женщины, что слушали вокруг, симпатии ко мне, конечно, испытали. Ко мне, конечно, испытывали, я им становился друг. Со временем они меня слегка любили и от мужей невольно уходили.
И лишь со временем потом я угрызение испытывал тайком. Вечернее солнце смотрело, прощаясь с любовью на всех. Пруд оживлялся азартно и смело для всяких последних утех, что плавало молчаливо, незаметно выказывая свою, вдруг гладь пруда оживила радостно, как будто в раю. Круги показались там-сям, подмаргивая небесам. Пять березок тревожно на другом берегу, две напротив настороженно у воды. Я смотреть не могу, присоединиться к подружкам не могут никак. Пруд скопал зачем-то ненужный, какой-то архитектор, чудак. Два облачка в вышине, над сумерками возвышаясь, в солнечной щебетали стране, кокетством пос украшаясь. Даже время остановило свой ход. Все светлел и светлел небосвод. Орхидеи, цветы со странной идеей, мордочки напоминают людей, некоторые темно-лиловые, некоторые белых людей посветлей, светло-серые, проще говоря, тревожное очарование. Скажу откровенно, ничего не тая. Две девицы, жеманные, под 70 и больше лет, парком шли уже странным, солнце погидало его, а другого нет. Утки на вечерней глади пруда зорко стояли, поджидали вечерних рыбок. А какая-то шастала туда-сюда, удосужилась у парочек на берегу вечерних улыбок. По поляне огромной бегали две девочки с собачкой, кричали, как чайки при виде берега. Разовело облако, постепенно темнее, не иначе. Танище в отдалении на лавке поджидало конец моей строфы. В телефоне пальчиком водил ласково. Я к ней присел на край деревянной софы. Джинсовая курточка чуть голубела, розовая платьица и такая же розовая ленточка на голове выглядывала несмело, а у другой серые трусы и черная майка. Она все время убегала, то на горку ввысь, то с нее с собачкой, которая догоняла. Время от времени, не поверишь ты, они садились на скошенную травку, а через 5 секунд поднимались. Машкара подлетала азартно, а девчонки опять летали, как мотыльки. Три девочки под деревом ворожили вокруг мальчика, приземленного кем-то из них, наверное. Пониже рыбак водил удочкой и эдак. Итак, три девицы
под другим деревом расстелили покрывало, газированная вода и чипсы, и опять один парень, приземленный кем-то из них, наверное. Но не в карты играли, а в телефоны заглядывали и, наверное, чего-то подписывали. Я, наконец, подошел к рыбаку. Он уже давно, уже домой собирался. Мне терять было нечего. Я спросил, ну, чем закончилось, что поймалось. Он улыбался. Поймался. Хороший вечер. Солнце зашло, но еще разовел небосвод, роняя розовость в пруд. Темнели деревья в воде, отражение от более светлых на берегу тут. Чайки летали низко над водой, тщетно ища очарованных рыб. Вечер был бесконечно нежный такой, что глаза закрывались, и чайки правы. Рыбку с закрытыми глазами легко просто так проглотить. Если глотать быстро и ласково, она ничего и не заметит, может быть. Утка и шестеро шустрых, бесконечно трогательных и быстрых утят искали темное место, где встретят утро, хотя совершенно спать не хотят. Рыбак молодой и тонкий, и стройный, удочку все крутил и крутил в руках, леска запуталась на барабане невольно. Когда он слишком быстро крутил его в попыхах, стул сложил в сумку и шел мимо меня, допивая из бутылки воду. Он не поймал ничего, но вечер провел хорошо. Радуюсь на затянувшуюся хорошую погоду. А парочка-то недурно провела вечер. Что было, если помните, за моей спиной, когда я описывал утят? Они запихивали в урну, веселясь бесконечно, лязгающие бутылки из-под пива. Шесть бутылок. Да, это много. Если они еще и похудеть хотят. Две фигурки, мама с девочкой, у воды зачем-то стояли. Издали казалось, делать им нечего. А руки девочки камешки в воду кидали. Ну вот они стали уходить. По грубоватой походке это казался мальчуган. Что-то в урну бросил. Может быть, фантики от конфет, которыми был набит карман. По всей окружности парка зажглись фонари. Такие желтые, что стало на мгновение жарко. И так слепили, что лучше на них не смотри. Чайки круги крутили над прудом. Солнце прощалось, уходя вдалеке. Зато в воде солнце, проскользнув сквозь деревья, откуда-то слепило.
и дождик появился налегке. Словно мельчайшие мухи воды касались, оставляя крошечные кружки невидимой капли. Люди по берегу сидели, и их отражения в воде передвигались, как важные темные цапли. Две девицы у воды колдовали. Наконец молчаливая вода вскипела. Они, видимо, крошек в воду накидали. И столько мальков на них накинулось храбро и смело. Наконец под занавес темные облака перекрасились на розовые. Это не только придало оптимизма слегка, но и показало характер природы. Легкий и несерьезный. Сегодня веселее в парке, народу больше, воскресенье. Но ветру никого не жалко, размазал облака от нетерпения. И как дороги между домами темнеют вытянутые облака, летают чайки веселей над нами. Для них потоки ветра, как река. Они ныряют в тот поток и подставляют просто крылья. И с запада и на восток, как облака, несется эта эскадрилья. Нерадивый птенец чайки встретился розоватый, взъерошенный мне на дорожке. Встретились мы глазами нечаянно, летать ему не хотелось. Я его травой обошел немножко. И пока писал, он следил за мной. И, сделав пару шагов, на всякий случай, неподвижно стоял. Прилетала чайка посветлее, крутилась, махала крылами, звала за собой. А он все будто и не замечал. Наконец, ничего не подозревая, по дорожке юноша прошел. И ленивец вынужденно взлетел. И, улетая, вполне бодро махал крылами. Энергично и хорошо. Мальчик шаркал ногой, старательно проверял, как катится под подошвой каменная насыпанная крошка. А через 10 минут опять с папой его увидал. У воды он чего-то подальше бросал, а получалось совсем немножко. Вчера в пруду мне дохлая собака показалась. Я удивился, насколько помертвев, она вдруг плоской стала, не поленился, подошел, сильно обрадовался. А немало, там глыба асфальта лишь лежала. Сегодня пригляделся, дохлый голубь, кажется, лежал в воде. Не поленился, подошел слегка, скорбя. Ах, если б знал. Но недоверчивость скорее пригодилась мне. Черный пластмассовый пакет там скомканный лежал. Вот мусульманин в шортах, с женщиной по горло запеленутый пришел, а дальше для сердца православного Аллах все создавал. Он поступил вдруг славно, нежно, хорошо,
с женой приплывшим утком корм заботливо кидал. Солнце не видно за домами. Напрасно вслед ему смотреть. Зато наоборот, за спинами, за нами, над парком возвышались розовощеки от солнечных лучей стены домов, словно отполированная медь. Удивился, увидев повторение странное в природе одного и того же, в игре черных-белых пятен. Я по собачьей все им высказал, так что поменьше крутила головой, все понимала. Если владеешь языком птиц и зверей, как много можно сказать при встрече. Присел на лавку свободную между двумя парочками, но писать мне мешала девица, юноша, говорящий чего-то. Присел на другую лавку, к другой парочке поближе, и тоже писать не смог. Тут юноша что-то девице говорил неумолчно. Прошел сквозь кусты и к дереву, прислонясь, закончил повествование про черно-белое нечто. Ярко глазая стайка велосипедистов, ослепляя слегка, прокатилась на выходе из парка. Когда бы надо уходить, пришел я в парк. Пруд спал, без сновидений, может быть. Так он зеркально в сумерках молчал. Как рыба, неясно, что темнее, дерево или отражение его, лишь небо кажется светлее вверху, гораздо ровного и нижнего внизу того. Зеркально плоская немая гладь наотмашь поражает в сердце. Вдруг всплеск. Кого-то проглотили? Я принялся смотреть. Это рыбак. Ему в мечтах не утерпеться. И чем темнее, тем азартней его движение руки. Крючок с наживкой ароматной всплеснул в воде. И рыбки беззащитные, жалки. За леску дернут, а рыбак поддернут и делище. Эх, произойдет все быстро и проворно, и описание излишнее. Но рыб не видно мне. Все ярче желтые глаза из пруда. Глядят, как в ярком и азартном темном сне из темноты ночной. Пора домой, покуда не стемнело так, что скучно станет глазу. И не захочется уже писать. Уж ничего ни разу.